Это работа, сделана на заказ для нашего атриума, пространство, которое достигает 11 метров высотой. Работа называется «Упражнение на конструкцию сгибания». Моника Сосновская – это замечательный польский художник, которая с начала 2000-х годов исследует, как мы можем, то есть люди, да, или все самые разные, живущие в разных странах, можем взаимодействовать с архитектурой второй половины 20 века. И что она для нас означает? Является ли она для нас какой-то территорией детства, пространством ностальгии, или наоборот, той средой, которая дает нам возможность помечтать и задавать вопросы к своему миру вокруг и к тому, как устроена наша память. Но поскольку Моника Сосновская художник, она это делает с помощью тех медиа, которых она выбирает. И сначала она училась на живописца, а потом, когда вернулась в Польшу, как раз в период, когда разрушались здания середины 20 века, она выбрала своим материалом работу с архитектурной конструкцией. И работает она всегда фактически почти даже как архитектор, с материалом, с тем, что он железный, плотный, у него есть свое сопротивление и есть прелесть конструктива. Но то, чем Моника от архитектора отличается, она любит создавать зыбкие ситуации, в которых есть какое-то сомнение, потому что именно таким образом она может задать вопрос. Что она делает? Приехав в исследовательскую поездку в Россию, Сосновская вдохновилась архитектурным гением, архитектурным инженерным гением знаменитого инженера Владимира Шухова, в частности, его сетчато гиперболоидной конструкцией, примером которой является радиобашня на Шабловке. И взяв пропорции и конструктив Шабловской башни, она сделала ее парафраз. Парафраз этот делался под Серпуховым, то есть это реальное производство, индустриальное, прямое, да, это никакой не пластик, это общая конструкция весит больше 7 тонн. Когда мы ее сгибали, она занимала длиной 24 метра. Потом ее согнули, ее нагревали вручную для того, чтобы можно было это сделать, потому что, по идее, конструктив придуман так Шуховым, что согнуть его невозможно. И потом разрезали несколько частей, привезли сюда, и 2 недели мы его монтировали. И каждый раз, каждый день был новым днем приключением, потому что сделать это было очень-очень сложно. И мы до последнего не знали, будет ли она здесь так стоять, или у нас этот эксперимент не удастся. Зачем все это нужно, да? Затем, чтобы позадавать вопросы и поразмышлять о том, как мы можем относиться к архитектуре нашего прошлого, да? Что мы можем ее не только уничтожать, мы можем не только ее сохранять и декорировать и переделывать, а мы можем принять ее такой, какая она есть. И когда мы видим, проживаем, сочувствуем, соотносимся в одном пространстве с той конструкцией, которая должна быть, по идее, вечной, безупречной, суперустойчивой, но вдруг мы видим ее чуть-чуть сломленной, да, переживающей свой, возможно, даже крах или какую-то свою неустойчивость, мы можем к ней применять какие-то человеческие чувства и ощущения. Вот. И, соответственно, таким образом, через вот это личное отношение, которое может проявить любой человек, если его это волнует, ему это интересно, эта инсталляция начинает работать. Почему это упражнение на конструкцию? Потому что Моника делает подобного рода упражнения в разных странах с прецедентами разной архитектуры и в Пакистане, и в Польше родной, и в Великобритании, и в США. Поэтому это серия таких произведений, которые работают одно с другим. И Моника представлена во всех крупнейших музеях мира, поэтому надеюсь, что когда... И сейчас готовит свою огромную выставку в Польше. Она должна была открыться 8 мая, пока чуть-чуть отложена из-за всех наших мировых ситуаций. Но надеюсь, что скоро и мы откроемся, и все будут здоровы, и выставка в Польше тоже пройдет с полным успехом. Спасибо вам большое.